Вы все говно! Ну чё, пойдем пиздячки получать от родителей, блядь, за ночной проёб. I hope I get to see Hiro again. I wonder what the monster did to him. Now I have to walk all the way back home alone. This is the last time I follow a voice in my head. If Benjamin was here, he would walk with me. Да, ох уж этот переходный возраст, ну. Я думал, она сейчас опять пнет. Benjamin was warning me all the time, but I couldn't see it. I wanted that eternal happiness so bad. I'm a silly little lady, that's where I am. Ну, хоть призналась, уже молодец. At least I had fun at Phantasmagoria. I'm gonna tell mommy about it. Бля, ей не стрёмно как бы так ну, по улице ночью шариться, блядь? Тут и без голоса какой-нибудь может, блядь, педофил нахуй подойти и выебать. А в чем смысл? А ту банку нельзя так запинать нахуй? Только эту? Ага, хуй на ней. Невидимости на excellent job, ясно, короче. Я просто не вижу смысла, ну, как бы обычно все для чего-то делается, а тут она туда-сюда ее пинает. О, местная гопота. Excuse me. I'm talking over here. Они well, какие-то, блядь. If that's how you treat little ladies, then give yourself a fuck. Go fuck yourself. Да они какие-то все мутные здесь, как будто они не настоящие. Ну, блядь, ночью к тебе подходит ребенок. Ну, как бы, блядь, нормальный человек, даже подросток, даже ебанутый подросток, понимаешь, что это, типа, ненормально, и, как бы, ну, надо помочь. А эти стоят, блядь, упыри нахуй. Ага, сука. Сидят, блядь, каркуши ебаные. Хуй, она сердитая. Ну, блядь, сука, сейчас тебе перееб***у. По-моему, здесь не только машины не хватает, здесь вообще ни черта нету. Где бассейн, где... Ой, блядь. И красный свет такой, типа, да, ну как бы беспалевный. Нет? Не, не работает. Бля, пизда мне сейчас. Like да. Маме, I'm back. Hello? Да. What's that sound, Бенди? Пиздец тебе, подруга. Сейчас будет эпик микс файт, я думаю. Congratulations, you reached the end of my game. Leave me alone. I'm looking for Mommy and Benjamin. There's no eternal happiness for you. I don't even care anymore. Of course you care. You know your mommy needs it. It's your responsibility. Yes, I guess you're right. Good. Good. Ready for a new game? If I play alone, will you give me back Benjamin? I guess I will, but only if you truly commit to the game. Okay. Splendid. You will love my new game. Ah, shit! Here we go again. This is Miss Fortune. She's a wonderful child. So wonderful family. A little sparkle for you, and a little sparkle for you. Wait a minute. Didn't I do this already? What? No, you're not doing this correctly. Didn't you say something about me dying today, which is totally not true, by the way? Wait. Stop talking, please. Are we going to play another game, or is this like what? I don't understand.
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness. And then you say deal, and I say yes. Stop ruining this! Eternal happiness? No deal. Wonderful. Fantastic. Ready to... Wait, what? No deal. No. How about this? What if the fox was waiting for you in the hallway? If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play along. Sure. I promise. You know the way. И типа, что, все сначала? Прикалываетесь? Это типа как в одной другой моей любимой игре, когда ты типа прошел до конца, в конце жесткий пиздорез, а потом херакс, а ты в начале. Вот просто, это типа, я, короче, понял так, что я еблан, и, короче, я сделал неправильный, видимо, выбор где-то, или я хуй знает. Блять, подожди. Неправильный выбор. А при чем тут блески? Ну, как бы, типа, Куплинов же он это говорил, что, типа, надо блески там разбрасывать. Is this a new dance song? Да вообще-то та же. Или нет? Да нет, та же, то как будто заезженная. А, не, она что-то другое уже пиздит. Так, сюда она больше не лазит. Может, это типа наебалово такое, типа, ну как бы... Ты, типа, думаешь, что пиздец тебе сейчас, жопа, а это, типа, как продолжение игры просто. Музыка, кстати, реально как будто заедает, как будто медленней. I'm just gonna play his game one last time. Ваза целая. А я ее расхуярил. И чё она встала? А, ну да, конечно, нахуй. Обязательно надо было то же самое сделать. Oh no, not again. You promised he wouldn't be like last time. That was a beautiful example of cause and effect. Ma, you lied to me. I don't want to play this game anymore. Fine. Let me come up with a new game to play. Да уж давай, а то что-то как-то, блядь, то же самое, мне не хочется делать все. New game. Knock knock. Who's there? To play with you anymore. Knock knock. Who's there? Тут ёбнутый. You're scaring me, stupid. Leave me alone. Текаем нахуй из города. Блять, он какой-то больной. Под кровать нахуй, быстро, блять. Ну вот я туда и бежу, я хотел туда побежать. Валим нахуй. Текай с города. Он какой-то ебанутый. А чем мешал просто ее убить ее? Зачем ему обязательно играть с ней в игру? So now we're playing hide and seek. I love that game. No, leave me alone. All right, just so you know, my game is the only thing keeping you alive. Is that one more of your lies? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it. Will you please stop talking about that fox? He's been trying to take you away from me all the time. Ugly paintings. Ugh. Anna, you don't talk like that about my Benjamin. You know what? I'm done with you. I want you to leave. Right now. You don't have a clue about what's going on. This is not the last game you play with me, Miss Fortune. This is only the beginning.
У тебя камень. Могла бы ему по яйцам дать. Ебать, ну ты и урод, мать твою. Your mind to play with for eternity. I'm sick of you being a bully. You'll see, Benjamin will come back and save me. No, we made a deal. You crossed the path, and now you're mine. Явился, блядь, Кайл Рис, нахуй. Benjamin. How did you get here? There's nothing you can do. She belongs to me. Музон, заебись. Ну это ж, блядь, я говорю, это типа как краш нахуй. Пришел, блядь, палкой помахал и всем пизда. Я так понял, он в ад спустился, да? Больше похоже на то, что все заново начинается. Опять ебальником уснула нахуй. Is everything back to normal now? Benjamin, save me. Benji, are you around? Так, ну ладно. Я не хочу расстраивать себя на ночь глядя. Будем считать, что это еще не конец. Остальное завтра пройду. До времени уже много. Ой, после адского пригорания моего пукана в ДБД самое лучшее время поиграть в игру для чиллинга. О, мне опять оставили куклу. Спасибо. Марго is coming. Open your eyes. He's the voice in your head, driving you mad. Наконец-то хоть что-то, блядь, осмысленное. Хотя я сначала прочитал «Морг близко». Ну, в общем-то, блядь, это как бы, ну, одно и типа и то же. Ну да, можно называть его просто пидор. Так вот, что там насчет ДБД? А, ну, как бы, Майерс, он, конечно, ну, не совсем дно, но, блядь, когда Майерс против Тимы красных рангов выходит, он отсасывает просто по самой гланды. Ну, а Буба, он такой Буба, он просто Буба, блядь. Тупой, как пробка, нахер. Промахнулся пилой, блядь, жертва зажата в углу, он пилой, сука, все стены пособирал, блядь, в жертву не попал, нахуй. Блядь, целишься в одного, бьешь по-другому. Короче, блядь, ебаный ДБД, нахуй. Только, сука, нервы портит, блядь. Вот, блядь, как я Сереге сказал сегодня, лучший рецепт хорошего настроения. Включаешь ДБД, берешь донных манов, выходишь на матч против красной тимы. Два матча, все, PlayStation летит в стену, и ты уже хочешь убивать по-настоящему. Так, что там в окне? Benjamin, did you go outside? Ага, сейчас, ответил он тебе, конечно. Пизду шляться. Benjamin? Where are you? Ой, хоть вазу не надо опять будет собирать, это уже заебало. Но я все равно пойду пешком, ну нафиг. Тут опять разобьет. Бенджамина сварили, небось, уже, блядь. Опа. Салют на улице. Что, наши Хэллоуин решили отметить? Блин, я, короче, пересматриваю... Пока делал монтаж на первую серию, блядь, я заметил, что в машины, короче, можно сделать эти блёстки. А я проебал это. Мами, don't ignore me. Are you angry because I couldn't get the happiness for you? What's happening? Mommy? Что-то мне подсказывает.
что вот этот дядя полицейский пришел мамочке рассказать, что снега сошли и неудачу нашли. Блять, я не могу к машине теперь подойти. Опаньки. Ого. Вот этот номер, вот этот твист. Охуеть. Ну как бы, рука и блестки, блядь. Пиздец, вот прикол. Добрая игра, детская, блядь. Ага. Ну, ты как бы умерла. Вот и все, что ты наделала. Бля, там еще кровище, что ли, под ней? О, Бенди, ты back. I thought I lost you too. О, надо же. What's happening? Хоть чувства проявил какие-то, пес, нахуй. We need to go? Alright. Да. Это называется, блядь, Мигель сел почилить, короче, после ДБД. Бенди, wait. Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first. Да? И что ты ей хочешь сказать? Мами, I'm going to go somewhere else. With Бенди, okay? He's the fox that I like. I'm a little lady, you know? That's what I am. Блять. I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now. I love you forever. Ну, да, у девочки, видимо, стальные яичники, блядь, раз она так спокойно приняла факт того, что, блядь, вон она там мертвая валяется, нахуй, на асфальте, блядь. Пиздец, трэш, конечно, жесткач. Интересно, это, короче, все произошло изначально, ну, то, что ее сбила машина, и вот этот вот вся вот эта хрень с ней случилась. Или она пиздошила, ее этот голос, типа, завел на дорогу, ее сбила машина. Алюка. Блядь, на каком языке это написано вообще? Вроде у нее имя испанское же, блядь. Блядь, может, если я бы вот не проебал машину с блестками, может, меня бы не убило? Блять, как-то грустно. Птичку жалко. Ну давай, построй мне лестницу в небо, что ли. Да я пойду. Опять ланиоли. Че-то на небо это не очень похоже. Бля, все, вогнали в депрессию прям со старта, ну. А чертелу-то они этого рогатого запиздошили, нет? И куда он делся, сука? Не, ну это надо же было. Wait, stop, Benjamin. Where are we going? Benji?
Да тебе не все равно. Хуже с тобой уже ничего не случится, ты уже покойница. Блять, ну бегает она все равно так же уебански. О! Папа, I'm so happy to see you again. Ну хоть щеночка, щеночка на том свете встретила. Давайте снова его раздавим. Это что еще за ожившие какашки, блядь? Щенок, блядь, такой же упоротый, как она, блядь. Червяк смерть с двумя косами. Эпично. А, они типа как в этом, как в очень странных делах, они наизнанку попали, видимо. Туман, какие-то демогорганы тут лазят, блядь. Нэнси! Ну еще чем порадуете, нахуй. Блядь, сука, зуб что-то разболелся, блядь, пиздец, не вовремя. Ну это я что-то такое видел уже там в начале. Бля, ну лиса это, конечно, это просто пиздец. У нее ебало нахуй такой же, как... О! Это из Мексики чувак приехал, по-любому. У нее ебальник не менее упоротый, чем у нее. Хотя тут у всех, по-моему, ебальники упоротые. А, теперь понятно, почему все маски носят. Потому что у них у всех, наверное, такие рожи. Ну а ты что хотел, блядь? Ну хоть щенка погладить можно. О! Че, вызываем смерть? Три я проебал. Я проебал три этих самых. Три момента, где надо было бросить блестки. Вот я говно. All around disasters seem to disappear. Deep inside the fog, you defeat him. Так не говорите мне, надо, что сейчас будет с этой рогатой хуйней. The boys game is over now. Benji? Все, у меня, блядь, дизмораль, нахуй. Еще и, блядь, так я думал, я только один проебал, а я три проебал, оказывается. Ну, здорово. I'm a little lady. Miss Fortune. That's who I am. Lady Miss Fortune? Yes, you could say that. Good. Step inside. We were expecting you. Прям как в Silent Hill. We're expecting you. То почему смерть у них баба? Ну, блядь, заходи. Деваться-то тебе все равно некуда уже. Блядь, ну вот эти три, конечно, кристалла пропущенных меня прям задизморали. Кошки четырехголовые какие-то. О, серебряная ачивка. Somewhere else. Сука, я так и думал. Что это конец игры? Только вот я что-то не это самое. Не одуплил немножко. А разве я не должен был рогатого уёбка завалить? Или если бы я собрал все эти камушки, может быть, я бы типа выжил? Блять, это... Блять, я только сел. Я, блять, прошел это нахуй за 20 минут. Будет как меньше, наверное. Прикольно, блядь. Это чё ж мне теперь получается сидеть, блядь, идти делать монтаж или еще хуже писать летсплей по Бенди? Я не хочу. Там я буду страдать, меня там будут опять бить, унижать. Я не хочу, чтобы меня унижать. Я, конечно, понимаю, Серега будет счастлив смотреть на это. Но я буду несчастлив. Блядь, в общем, конечно, игрушка прикольная, она такая, типа, мемная, она типа, ну, как бы, это... Блять, хуй знает. Короче, она прикольная. Но как-то она очень быстро закончилась, и как-то она очень хуево закончилась. Мне не понравилась концовка совсем.
Мне надо что-то как-то это изобрести, придумать, наверное, чтобы это самое. Блять. Короче, везде попшикать блесками, собрать все эти кристальчики и. И хуй знает, что сделать еще, блядь. Может, у меня кристальчики эти. Чего они мне могут сделать, эти кристальчики? Спасти меня, вернуть меня к жизни. С одной стороны, можно, конечно, попробовать. С другой стороны, можно послать все это дело нахер, залезть на утюг и просто посмотреть альтернативную концовку. Но я там еще видел кучу ачивок за всякую хрень, которую я тоже не сделал. То есть вот я выполнил квест, прошел там это самое, потанцевал, получил ачивку, прессовал, получил ачивку. И там еще есть, короче, перерыть все могилы, не спалиться в зоопарке. Блять, кстати, вот в зоопарке, если бы я не спалился и прошел дальше, может быть, там тоже где-то было вот это вот, где надо было попшикать нахуй. Блять, ну проходить, сука, все заново. Ёб твою мать. Как бы ради ачивок можно было попройти заново. Ну и ради того, чтобы найти все эти места, где можно пшикаться. И надеяться не знаю на что. Музончик, кстати, ничего такой. Ровный. Как вот депрессию сгоняет опять. А теперь давайте гонять за Лиса. Давайте, вторая глава, поехали. Сука, дайте мне шанс. Я не хочу вот так просто умереть. Продолжить. Ну и че, он сейчас сохранение, что ли, заедет или чего? Или с начала игры? Ага. Ну как бы понятно, да? Как бы я, типа, все равно в жопе. И уйти нельзя. Ну, в общем, все, это, типа, game over. Большинство людей в нашем мире абсолютно не ценят жизнь. Но только не вы. И не теперь. Игра окончена.